Continuăm ediția. Președintele Congresului Azerilor din Moldova a fost decorat cu Ordinul Fiul Patriei. Premiul i-a fost acordat de o fundație internațională azere pentru activitatea de caritate și contribuția în dezvoltarea relațiilor moldo-azere. Scopul Fundației Naționale a Azerilor Dede Gorgud este promovarea valorilor culturale ale acestui popor și dezvoltarea relațiilor internaționale în regiunile unde locuiesc reprezentanții acestei etnii. Cu acest scop, conducerea fundației a instituit Ordinul Fiul Patriei pentru a-i decora pe cei care au contribuit la apropierea popoarelor, dar și la prosperitatea țărilor. Astfel de premii au primit până acum 38 de persoane de diferite naționalități, cum ar fi bunăoară ex-președintele ucrainian Leonid Kuchma. Cel de-al 39-lea Ordin Fiul Patriei revenit lui Vugar Novruzov, mecenat și președinte al Congresului Azerilor din Moldova. Я хочу в этот вечер поблагодарить Республику Молдова. Vreau să mulțumesc Republicii Moldova și poporului moldovenesc care m-a primit în brațele sale ca pe un frate, unde muncesc și mă ocup de educația patriotică. De fapt, eu de mult am înțeles că Azerbaidjan și Moldova sunt niște popoare prietenoase și frățești. Doctor în drept, Vugar Novruzov se află în Moldova mai bine de 30 de ani. Pentru activitatea sa profesională, dar și în calitate de mecenat, el a fost deja decorat cu Ordinul Gloria Muncii. La inițiativa sa se editează multe cărți, se instalează monumente ale poeților azeri și din Moldova, se restaurează biserici și se oferă donații orfelinatelor, școlilor și universităților. În plus, fundația lui Vugar Novruzov a oferit ajutoare materiale sinistraților inundațiilor din vara trecută. Tot cu susținerea sa, în curând va avea loc prezentarea unui proiect muzical moldo-azer. Este un proiect unic în toată lumea. Am încercat să redau muzica altei țări prin prisma acestui instrument minunat. Tot ce am simțit eu când am ascultat muzica azeră. De încă un premiu al fundației Dede Gorgud, Ordinul Mama Blândă, s-a învrednicit Maria Duca, rectorul Universității Academiei de Științe a Moldovei, savant cunoscut în domeniul geneticii și biologiei moleculare, pentru consolidarea potențialului științific și al prestigiului educației din Moldova. Acest ordin a fost conferit pentru prima dată unei femei care nu deține cetățenia Azerbaidjanului. Ea i-a primit această nagradă at azerbaidjanskogo naroda. Am primit acest premiu de la poporul azer pentru toate moldovencele, dar și pentru femeile din Azerbaidjan, care trăiesc aici departe de patrie, însă lucrează cu noi, contribuie la prosperarea Moldovei și a culturii moldovenești. Conform tradiției, ordinele conferite reprezintă o moștenire. Pe lângă premii, conducătorii Fundației Internaționale editează o revistă în câteva limbi, Lumea Azerbaidjanului, despre țările Eurasiei, unde locuiesc etnicii azeri. Redactorul șef al publicației susține că următorul număr va fi dedicat întru totul țării noastre. Acesta este anul Moldovei. Vom face un film despre compatrioții noștri, prietenii Azerbaidjanului. Vom participa la diverse proiecte de schimb cultural și relații bune. Și cel mai important, în Azerbaidjan se urmărește cu mult interes situația actuală din Moldova. Pe lângă editarea revistei în Moldova, Fundația Internațională Azeră intenționează să acorde unui cetățean moldoven premiul pentru pace în lume. Cine va fi acesta se va ști la finele anului. Xenia Muștuc, Vitalie Sobol pentru Cotidian. Он настоящий патриот, патриот своей страны. Он патриот и Республики Азербайджан, а также он патриот Республики Молдова. Энергичный, целеустремленно, старается добиваться то, что он хочет. И он старается делать, чтобы и международный народ Молдова, Азербайджана, так побольше объединили, побольше связи, побольше дружбы было, да? Такие теплые слова признательности и сердечные поздравления звучали вчера в адрес необычайно мудрого и доброго человека, патриота, сына двух народов и отца двоих детей, доктора юридических наук, успешного бизнесмена и известного мецената, председателя Конгресса азербайджанцев Молдовы Вугара Наврузова, который был награжден руководством фонда Деде Горгуд и международного журнала «Мир Азербайджана» орденом «Сын Отечества». Каждый человек, куда бы ни поехал, где бы ни жил, он должен помнить свои корни. Есть родина, которая родила меня, и я по жизни ее ношу внутри себя. И это всегда развивая во мне
И с одной стороны патриотическое чувство, а с другой стороны связанные с ними идеи двигает, чтобы я в объятии другой своей родины, Молдовы, осуществлял и в том числе деятельность, связанная с укреплением дружбы, давно существующей между нашими странами, и вносил вклад в расширение связи между нашими народами. И это, причем, мне доставляет огромную радость. У азербайджанского народа всегда будут сыновья, устремленные к добру и к свету. Редактор известного в Евразии международного журнала «Мир Азербайджана» Эльдар Исмайлов отметил далее, что Вугар Наврузов удостоен престижной награды за меценатскую деятельность и весомый вклад в укрепление дружественных отношений, сотрудничества, сближения и взаимообогащения национальных культур и плодотворную общественную деятельность. De 30 de ani muncește pentru dezvoltarea relațiilor de prietenie între Moldova și Azerbaijan, iar rezultatele sunt vizibile. O spun oficialii celor două țări, dar și prietenii lui Vugar Novruzov, președintele Congresului Azerbaijanilor de la Chișinău. Și pentru că a reușit să facă mai strânsă prietenie dintre Azerbaijan și Moldova, Vugar Novruzov a fost premiat cu Ordinul Fiul Patriei de către revista internațională Lumea Azerbaijanului. Vugar Novruzov spune că Moldova este deja de 30 de ani a doua patrie și a doua casă pentru el și familia lui. Eu vreau să spun mulțumesc conducere fondului Dada Gorgot și reviste internaționale Azerbaijan Dunyası, Lumea Azerbaijanului, pentru înalta apreciere a activității mele. Это награда для меня, конечно, большая честь и серьезный стимул для того, чтобы впредь работали во благо двух прекрасных стран, Азербайджана и Молдовы, неустанно и как можно больше. За всю историю фонда и журнала «Мир Азербайджан» всего получило 36 человек. Дело в том, что эта награда не только в Азербайджане имеет свои, как говорится, претендентов, она и в России, и в других странах, в Евразии. Vugar Novruzov a fost decorat anterior cu Ordinul de Stat al Moldovei Gloria Muncii. Председатель Конгресса азербайджанцев Молдовы Вугар Наврузов награжден орденом Сына Отечества. Орден вручало руководство международного журнала «Мир Азербайджана» и фонда «Дедья Горгут» за меценатскую деятельность и весомый вклад в развитие отношений между Молдовой и Азербайджаном. Две организации наградили также ректора Университета Академии наук Молдовы Марию Дука орденом «Добрая, милая, ласковая мать». Наградить Вугара Наврузова Шамхароглы орденом «Ветен Эвлады». Arif Bicalal Paşaev, Eldar İsmailov. Председатель Конгресса азербайджанцев Молдовы Вугар Наврузов высоко оценил оказанное признание. Первая награда – это мы Наврузову Вугару, это славному сыну Азербайджана и Молдавии. Он очень много делал для укрепления дружбы между нашими странами. Мария Васильевна Дука – это человек, который ученый, это прекрасная женщина, это образец, это молдавская женщина.
Это большая честь для меня, а также стимул для достижения больших результатов в дальнейшем. Я уверен, что мы будем трудиться вместе с моими соотечественниками на благо и процветание Молдовы и Азербайджана. Ректор Университета Академии наук Молдовы Мария Дука, первая женщина, награжденная орденом «Добрая, милая, ласковая мать», которая не является гражданкой Азербайджана. Я считаю, что эта оценка не столько моего труда, сколько тех дружеских, дружеских отношений и взаимопонимания, которые существуют между азербайджанской диаспорой, которая живет в Республике Молдова, и нашими согражданами. В церемонии вручения наград участвовали посол Азербайджана в Молдове, а также другие гости. Журнал «Мир Азербайджана» основан в 1998 году. Он стал первым изданием в этой стране, которое выходит также на русском и английском языках. Задачи журнала состоят в продвижении гражданского и межэтнического примирения. Председатель Конгресса азербайджанцев Молдовы награжден орденом «Сын Отечества». Эту награду ему присудил Международный азербайджанский фонд за благотворительную деятельность и вклад в развитие молдо-азербайджанских отношений. По словам руководства фонда, укрепление дружбы между нашими народами – это основная задача текущего года. Национальный азербайджанский фонд «Деде Горгут» занимается продвижением культурных ценностей этого народа и развитием межнациональных отношений в местах проживания азербайджанцев. С этой целью руководство фонда учредило орден «Сын Отечества», чтобы награждать тех, кто играет особую роль в сближении народов и, кроме этого, улучшает благосостояние своей страны. Такие награды уже получили 38 человек разных национальностей, например, экс-президент Украины Леонид Кучма. 39-й орден «Сын Отечества» достался Вугару Наврузову, меценату и председателю Конгресса азербайджанцев Молдовы. Я хочу в этот вечер поблагодарить Республику Молдова и молдавский народ, которые меня приняли в свои объятия как сына, где я живу, где я тружусь, где я осуществлял и осуществляю в том числе мою патриотическую деятельность. На самом деле, я давно понял, что Азербайджан и Молдова, их народы, они и дружественные, и, я бы сказал, братские народы. Доктор юридических наук Вугар Наврузов проживает в Молдове уже более 30 лет. За свою профессиональную и благотворительную деятельность он уже был удостоен государственной награды «Глория Мунчи». С его подачи в Молдове выпускаются книги, устанавливаются памятники поэтов и мыслителей, реставрируются церкви, поддерживаются детские дома, школы и университеты. Кроме этого, фонд Вугара Наврузова оказывал финансовую поддержку пострадавшим от наводнения 2010 года. А еще с его помощью скоро состоится презентация молдо-азербайджанского музыкального проекта «Антология азербайджанской музыки на Найе». Это уникальный проект в мире. Почему? Потому что музыку другой страны, другую культуру я через призму своего великолепного инструмента попытался передать то, что я чувствовал, когда слушал их азербайджанскую музыку. Еще одной награды фонда «Деде Горгут» ордена «Ласковая мать» удостоилась Мария Дуку, ректор Университета Академии наук Молдовы, известный ученый в области генетики и молекулярной биологии. Такой орден, по словам руководителей фонда, впервые получает не гражданка Республики Азербайджан. Я ее приняла, эту награду, от азербайджанского народа для всех молдавских женщин, а также для всех женщин Азербайджана, которые живут здесь, вдалеке от своей родины, но которые вместе с нами работают, и мы созидаем наше общество, наш молдавский быт, нашу молдавскую культуру. Кстати, выданные ордена по традиции являются наследственными. Помимо наград, руководители Международного фонда издают журнал на разных языках «Мир Азербайджана» про страны Евразии, где живут уроженцы Азербайджана. Главный редактор журнала сообщил, что следующий его номер будет полностью посвящен нашей стране. Это год Молдавии. Мы будем фильм снимать про наших соотечественников, друзей Азербайджана. Мы будем участвовать в разных проектах по поводу культурных обменов и добрых отношений. Кроме издания журнала о Молдове, Международный азербайджанский фонд собирается присудить одному из наших граждан премию «Во имя мира на земле». Кто это будет, станет известно в конце года. Ксения Муштук, Виталий Соболь.